Город Киров. Сегодня вот такая вот метель, выходя из подъезда. Вот такие сугробы навело. Это апрель месяц, когда уже был асфальт чистенький. Вон сугробы вот такие. Метет, вон там все метет, даже не видно ничего. Так что вот, пошел в магазин. Вот так все замело. Ужас какой. Не было снега-то вообще. Было травку видно зеленую. Все замело. Вот так. Вон, смотрите, какие сугробы. Ужас. Вообще. Вот колея машины. Вот так намело. А не было снега вообще. По колено. Представляете? Вот. Там вот деревня, ее вообще не видно. Ездить, наверное, только на УАЗике надо. Вот и УАЗик. Видите? На таких вот надо ездить зимой. Смотрите, сколько снега. Сколько намело. И это вот за несколько часов. А если пойдет целый день, как сегодня обещают, то, наверное, транспорт встанет. Ужас какой. Ужас. Ужас какой. Вот так вот. Зима пришла. Зима. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До скорых встреч.